Такой вот Скотт. Я его как-то записывал. Супер легкий. Узенький руль. Карбоновое все. Тейплы Сабода. Без дырок для спиц. Со стороны камеры типа. Они бескамерные вдобавок. Бонтреджер вилка карбоновая, ригитка в форме. Стрейт-пул. Ну все по-взрослому, короче. Все по-взрослому. Тут еще XT, ротор XT. Но есть нюанс вот такой вот интересный. Странно, да? От такого велосипеда такие звуки слышать. А во всем виноват кто? Правильно, SRAM. Потому что хорошую вещь SRAM не назовешь.